Мы хорошо понимаем его значение. Он прерывает ночное голодание, во время которого вы спите и восстанавливаете свою мышечную ткань. С утра необходимо восполнить запасы энергии, обеспечить гидратацию организма и запустить работу желудочно-кишечного тракта. Это важно для нормального пищеварения, регулярного стула, хорошего самочувствия и ясности ума. Итак... Одна из ключевых задач, на которой я прошу вас сосредоточиться, это то, что мы делаем до завтрака. Мы вводим концепцию предзавтрака. Это новый подход, и я призываю вас мыслить шире, рассматривая способы лучше подготовиться к основному завтраку. Разумеется, мы детально обсудим все используемые методы и средства. Мы знаем, что это основа для метаболического запуска дня. В Гербалайф мы виртуозно подходим к персонализации. В основу предзавтрака входят растительный напиток алоэ и овсяно-яблочный напиток. Далее вы выпиваете свой протеиновый коктейль, а затем травяной напиток. Но обратите внимание на то, как вы можете персонализировать свой предзавтрак. Его основа... Это растительный напиток алоэ и овсяно-яблочный напиток. Помните, эта часть помогает подготовить желудочно-кишечный тракт к последующему приему пищи, протеиновому коктейлю, омега-3 и всему тому, что вы будете есть в течение дня. Вы готовите организм к последующему питанию. Необходимо обеспечить что-то мягкое и обволакивающее, что поддержит работу желудочно-кишечного тракта. Это очень важный этап. Мы используем растительный напиток алоэ и овсяно-яблочный напиток с клетчаткой для питания полезных бактерий в микробиоте. Микробиота кишечника ⁇ это современный научный термин. Таким образом, предзавтрак служит подготовкой к получению основного питания. Цель этого этапа ⁇ подготовить организм к тому, что вы будете есть дальше. Теперь я хочу кратко остановиться на концепции персонализации. Представьте себе... Что вы персонализируете поддержку сосудов, используя Nightworks, со вся яблочным напитком? и растительным напитком алоэ. А затем представьте, что нужно сосредоточиться на антиоксидантной поддержке. У вас есть растительный напиток алоэ и овсяно-яблочный напиток с Green Max Select. Затем представьте, что вы хотите сосредоточиться на красоте. В вашем арсенале есть растительный напиток алоэ, овсяно-яблочный напиток и коллаген Beauty Complex. Таким образом, у вас уже есть три различных варианта персонализации, но это не предел. Есть и четвертый вариант – персонализация для поддержки пищеварения. Использование макробиотик Макс вместе с растительным напитком алоэ и овсяно-яблочным напитком. Следующее направление связано с поддержкой иммунной функции. Я недавно осуществлял долгий перелет. Половина пассажиров в самолете кашляла, и я выпил напиток имюн-бустер. Это пятое направление. Таким образом, у вас есть разнообразные способы для персонализированного подхода. Давайте кратко их повторим. Nightworks. Почему это такой важный продукт? Представьте, вы концентрируетесь на поддержке сосудов. Помните, что это особенно актуально перед завтраком. Перед приемом коктейля вы подготавливаете организм. Почему это так важно? В состав Nightworks входят L-аргинин, L-цитрулин, витамин С и антиоксиданты, поддерживающие здоровье сосудов. Мне нравится использовать такие продукты, как Nightworks, утром или вечером. Многие применяют Nightworks вечером, так как его компоненты помогают поддерживать сердечно-сосудистую систему во время сна. Или утром, так как его ингредиенты помогают поддержать физическую работоспособность. Рассмотрите применение утром перед коктейлем или вечером. Green Max. Отметим, что это потрясающий продукт. Он содержит 14 различных растительных ингредиентов, таких как брокколи, шпинат, капуста, кейл и другие, включая более экзотические компоненты, спирулину, хлореллу, витграсс, барлиграсс, имбирь. Один стакан произведен из 69 граммов зелени на порцию, что делает его исключительно полезным для поддержки хорошего самочувствия. Это удивительный продукт, насыщенный растениями, известными антиоксидантными свойствами. Во многих странах зимой трудно найти свежие фрукты и овощи, поэтому нам и нравится этот продукт. Перед завтраком у вас уже есть овсяно-яблочный напиток и растительный напиток алоэ. Вы подготовили организм к коктейлю. Также у вас есть продукт с ингредиентами, обладающими антиоксидантными свойствами. Green Max. Теперь переходим к третьему продукту. Коллаген Бьюти Комплекс. Знаете ли вы, что это один из самых продаваемых продуктов Гербалайф? Давайте посмотрим, кто его использует. В нем нуждаются многие мужчины и женщины. Почему он такой популярный? Потому что в его составе не просто коллаген, а коллагеновые пептиды. Наш коллаген премиум класса. Мы берем сырой коллаген и расщепляем его на мелкие пептиды, что обеспечивает эффективную работу в организме для поддержки красоты кожи. Итак, для эффективной поддержки красоты кожи вы сочетаете овсяно-яблочный напиток, растительный напиток алоэ и коллаген Beauty комплекс Перейдем к четвертому аспекту. Что еще стоит учитывать? Микробиотик Макс снова перед завтраком. Если вы рассматриваете четвертую зону персонализации, то следует подумать о пробиотиках и пребиотиках. Представьте себе сад. Если у вас есть участок, где вы сажаете семена, то для поддержки растений важно убирать сорняки и ухаживать за почвой. В этом и заключается принцип «Микробиотик Макс». Вы ежедневно подпитываете кишечный тракт, пробиотиками и пребиотиками. Пребиотик в продукте — это галакто-олигосахариды, который помогает питать здоровые кишечные бактерии. Это очень важно, потому что блюда, которые мы едим в ресторанах и кафе, часто не содержат этих питательных веществ, Шеф-повар не добавляет полезные компоненты для микрофлоры в блюдо. Если вы идете на вечеринку или в ресторан, акцент в блюдах там часто делается на соли, жирах, сахаре и калориях, а не на питательных веществах для кишечника. Поэтому этот продукт — отличный способ поддержки желудочно-кишечного тракта. Пятая область — иммунная функция. Это очень важно, потому что в состав нашего продукта иммунбустера бустера Входят различные ингредиенты, которые помогают поддержать иммунитет. Хотите узнать, в чем секрет? Он содержит ферментированную дрожжевую культуру. История такова. Работники одного завода, ежедневно подвергавшиеся воздействию ферментированного корма для животных, реже брали больничные. Это привлекло внимание. Исследования показали, что ферментированный продукт укрепил иммунитет людей. Выяснилось, что этот ингредиент помогает поддерживать иммунную систему. Итак, это очень важный компонент, который также входит в ваш предзавтрак. Теперь самое интересное. Как я говорил в начале презентации, как я говорил в начале презентации, Гербалайф — инклюзивные продукты. И у меня есть новая идея — объединить все эти продукты в одну программу, объединить все эти продукты в одну программу, которую я называю «Про». Это моя профессиональная программа, потому что я делаю это регулярно, особенно когда путешествую, стараясь сочетать все продукты в одном напитке. Сейчас я приготовлю напиток все семь в одном и предлагаю вам тоже его попробовать. Предлагаю всем этот напиток. Вы почувствуете заряд энергии, получите хорошую гидратацию и поддержку работы желудочно-кишечного тракта. Это также поможет получить пользу от остальной продукции Гербалайф. Итак, вам интересно, как приготовить напиток Гербалайф Про? Это то, что я называю профессиональным напитком. И именно вы можете стать профессионалом, создавая такие комбинации. Хотите, чтобы я показал, как я готовлю этот напиток прямо сейчас? Вам интересно? Да? Нет? Возможно. Но я все равно это сделаю, потому что считаю, что это очень круто. Что мы будем делать? Начнем с этого. Посмотрите. Это основа моего предзавтрака. Вот и все. У меня есть алая и клетчатка, я называю это большой пятеркой, пять ключевых продуктов, о которых я говорил. Итак, у вас есть два основных компонента, плюс эти пять продуктов, объединенных в один напиток. Эта концепция объединяет пять направлений для поддержания хорошего самочувствия. Сердечно-сосудистая система, антиоксиданты и красота, поддержка желудочно-кишечного тракта и иммунитет. Подумайте, как с помощью этого набора можно персонализировать питание. Это удивительно. И все эти компоненты у вас под рукой. Давайте начнем с растительного напитка алоэ. Теперь я беру большой стакан. Сейчас я начну смешивать ингредиенты. У меня есть два продукта. Это моя основа предзавтрака. Я люблю этот продукт, растительный напиток алоэ, и также использую овсяно-яблочный напиток. Перемешиваю их. Это моя основа предзавтрака. Теперь я начну добавлять дополнительные продукты. Сначала я начну с Green Max. Я добавлю две ложки. Мне нравится стандартная порция. Далее я добавляю из наших любимых продуктов Nightworks. Где он у меня? Вот так. Я добавлю две мерные ложки, и это полная порция. Это очень хороший продукт. Помните, я использую его утром в качестве части предзавтрака но его также можно принимать и вечером. Затем я добавлю в напиток коллаген бьюти комплекс. Ребята, убедитесь, что вы используете порции того размера, который вам подходит. Я использую коллаген бьюти комплекс. Думаю, вы знакомы с этим продуктом. Затем я перейду к микробиотик Макс. Вы все знаете, что этот продукт очень популярен, его очень легко использовать. Просто откройте пакетик и высыпьте содержимое. Вот и все. Микробиотик Макс готов. Не забудьте также про иммун бустер. Его ингредиенты важны для поддержания иммунной функции. Теперь у меня собраны все компоненты для напитка. Чтобы хорошо их перемешать, я использую теплую воду, а не горячую, так легче добиться однородности. Я наливаю немного теплой воды, примерно 60-70 мл, и хорошо перемешиваю. Это помогает добиться однородной консистенции. Затем добавляю холодную воду, примерно столько же, чуть больше 500 мл, чтобы окончательно смешать напиток. Теперь у меня есть готовый напиток. Что вы думаете? Дайте мне немного энергии и аплодисментов. Надеюсь, вам нравится то, что я делаю с любовью. Это то, что я называю профессиональной программой. Если есть вопросы или комментарии, я с радостью их выслушаю. Вот что я называю профессиональной программой. Я понимаю, что у вас может возникнуть ощущение ⁇ Ого, много продуктов ⁇ Но подумайте, это охватывает все аспекты вашего завтрака и дает возможность персонализировать питание, затрагивая разные направления. Итак, ребята, вам нравится эта идея? Okay. Нравится ли вам эта концепция? Good? Хорошо. Right. You, да, я понимаю, информации много, но я хочу вас вдохновить, и в продуктах Гербалайф есть много необходимых питательных веществ витамины, минералы, антиоксиданты все, чем мы делились. Мы знаем, что многие продукты на рынке не всегда высокого качества. Поэтому у вас есть возможность получать больше питательных веществ одновременно уменьшая потребление сахара, жиров и соли. Это предзавтрак. И даже не дойдя до коктейля, вы получаете компоненты для прилива энергии. Посмотрите, как вы будете чувствовать себя, когда полноценно позавтракаете. Итак, начнем с семи продуктов. Теперь перейдем к вашему коктейлю. Я общался со многими из вас на этом мероприятии, и большинство готовит коктейль по одному рецепту. Формула 1 с добавлением протеиновой смеси. Многие рассказывали мне, их коктейль содержит 30 грамм белка. Это важно, потому что 30 грамм белка помогают сохранить мышечную массу, контролировать вес и чувствовать себя лучше. Вы уже подготовились с помощью предзавтрака и теперь готовы к коктейлю. Но это еще не все. У нас есть и другие продукты. Часть нашей философии питания — это не только потребление макронутриентов, таких как белок, но и важность наличия микронутриентов. Продукт Herbalife Line Max содержит полиненасыщенные жирные кислоты омега-3. Вам также нужны мультивитамины, комплекс Формула-2. Важно, чтобы ваш рацион также содержал кальций, магний, витамин D и калий. Экстракаль Эдванс. Все это обеспечивает полный спектр необходимых питательных веществ, которые содержатся в продуктах Гербалайф. После того, как вы выпили коктейль и позавтракали, необходимо обеспечить поступление всех необходимых нутриентов согласно нашей философии питания. Полезные жиры очень важны. У вас есть мультивитамины Формула-2 и дополнительный кальций. Мы уже обсудили это, но это не конец. У нас есть еще больше продуктов. Помимо этого, растительный напиток алоэ и травяной напиток. Не забывайте о них. Я смешаю свою комбинацию. Я уже позавтракал. Принял витамины и минералы Гербалайф, а также немного алоэ и травяного напитка. Вот я и завершил свой завтрак mix this up. Что okay. <связь> вы думаете об этой программе в целом? Теперь я хочу вам кое-что еще показать. Мы говорили о завтраке, о важности контроля питания и о нашей программе в целом, включая растительный напиток алоэ и травяной напиток. Но важно понять, почему все это так значимо. Ведь мы постоянно говорим о контроле веса. Очень важно давать простые советы по управлению весом. Особенно тем, у кого возникают трудности. Статистика очень убедительна. Проблема избыточного веса существует по всему миру и продолжает усугубляться. Где бы вы ни находились, вы увидите людей с избыточным весом. Это глобальная проблема, и практически нигде ее масштабы не уменьшаются. Что можно сделать? Если у вас есть цель снизить вес, то самое простое — то самое простое — это заменить второй прием пищи протеиновым коктейлем. Замените второй прием пищи с помощью коктейля Формула 1 и протеиновой смеси Формула 3. Включите в рацион этот коктейль с 30 граммами белка. Делайте это дважды в день. Так обеспечивается важная часть снижения веса. Это вопрос выбора и персонализации. Вы выбираете сбалансированное питание, потому что у вас есть все необходимые решения. Статистика показывает, что независимо от региона мира, у нас есть эффективные методы борьбы с избыточным весом. Все сводится к качественному и сбалансированному питанию.